Здравствуйте, дорогие телезрители! В эфире программа «Беседы у камина». События, нетипичные для обычного уклада жизни, происходящие за последний год в нашей стране, значительно увеличили число людей, испытывающих состояние стресса. Стресс назван основной болезнью 21 века, влияющей в 75% на все современные заболевания. Международная медицинская ассоциация заявляет, к примеру, что в 90% обращений к врачам заболевания общего профиля основаны на почве именно стрессов. Стресс – это реакция нашего организма на испуг, переутомление, волнение за близких, поиски самосохранения. Реакция на стресс выражается в двух видах: физической, проявляющейся в болезнях, на первом месте из которых стоят гипертония и заболевания сердечно-сосудистой системы. А также реакция на стресс может быть психической и проявляться в виде депрессии, бессонницы, агрессии, пониженной памяти, негативных мыслей. Именно негативные мысли являются следствием умственных, физических и психических заболеваний. В Гарвардском институте разума и тела доказали, что негативное мышление приводит к стрессу, который лишает наше тело естественных и самоисцеляющих способностей. Институт сердца, всемирно известная благотворительная организация, провела эксперимент, в результате которого доказала, что гнев, боязнь, раздражение и другие отрицательные мысли и чувства, как реакция во время стресса, заставляют молекулы ДНК сжиматься. Иными словами, блокируют нас, и наше тело это ощущает. В результате чего появляются всевозможные болезни. Но радостная весть в том, что с помощью состояния любви, умиротворения, признательности и благодарности возможно перезапустить испорченный код ДНК и победить последствия перенесенного стресса. Зачастую не в нашей власти совладать с жизненными обстоятельствами, но помните, всегда в нашей власти совладать с нашими реакциями и мыслями. Именно способность мыслить позитивно и определяет здоровье ума и тела. Словите сейчас себя на мысли, которая у вас в голове. Спросите, хотите ли вы, чтобы эта мысль стала вашей реальностью в будущем? Если нет, тогда начните обдумывать позитивную мысль, воплощение которой вы хотите. Постарайтесь как можно больше думать о том, чего вы хотите в своей жизни. Помните, то, что вы говорите, пишете, читаете, смотрите, о чем мечтаете, все это будет влиять на формирование вашего успеха и здоровья в будущем. Удачи вам!